Надо показать, как он берет банан. Вкусно, восемь, аж глазки закрыть. Очистить кто будет? Маме нельзя очистить банан восемь. Нет. Вот так чистить надо. Какой вкусный банан. Обалдеть. Айка, Мальчик любит банан. Айка. Не надо его отвлекать, пусть кушает. Отвлечешь, вообще здесь не станет. Мексиканская собака. С экзотическими фруктами. Давай, папа, ешь.